Подарки для друзей. Привет, клубничка! Ты вернулся из путешествия? А что ты привез? Ух ты! Это подарки! Это для слоненка. А это для Руби и Йо-Йо. Как здорово! А вот и малыш-клубничка. Это не тебе, малыш. Так нельзя, малыш. Не расстраивайся, малыш. У клубнички найдется подарок и для тебя. Ура! А вот и слоненок. Привет! Слоненок, у клубнички есть для тебя подарок. Скажи спасибо, слоненок. Осторожно, не так громко. Слоненок очень рад. Это светофор. Привет. Смотри, клубничка подарил слоненку подарок. Светофор тоже хочет подарок. Но у клубнички нет подарка для светофора. Не расстраивайся, светофор. Вот, возьми. У клубнички остался только один подарок. Как же быть? Нет, нельзя просто оставить подарок у двери. А вот и Руби, и Йо-Йо. Привет!
Синичка не знает, как поступить. Он убежал. Как странно. Что ты ищешь, клубничка? Вот еще один подарок. Клубничка хотела оставить его себе. Руби и Йо-Йо так рады! Как приятно дарить подарки!